Настоящие панки сегодня в нашей студии. Только что сняли буквально с поезда группу FPG. Доброе утро, привет. Доброе. Привет, ребята. Расшифруйте сразу название, пожалуйста. Что это такое FPG? Fae Play Gang. Как еще раз? Fae Play Gang. Fae Play Gang. А по-русски? Если... Честно играющий коллектив. Вот так, понятно. Группе почти 20 лет, да? С 98-го года вы честно играете? Да. И как вы вообще продержались столько? Ну, в музыке первые 20 лет тяжело. А ну, потом все проще. Еще пару лет, да, и... Да. И все будет. В Петербург привезли новый альбом. Это какой же по счету получается? 5-й. Ага. Ну не так много за 20 лет почти, в общем. Мы не торопимся. А в Петербурге есть у вас преданные поклонники? Да, спасибо. Есть. Слушайте, а я посмотрел, в Новгороде там вообще активное такое панк-движение, да, и много команд, постоянно какие-то сейшны проходят. В Нижнем Новгороде. В Нижнем Новгороде, да. Да. С чем это связано, как вы думаете? Потому что в Петербурге-то был какой-то всплеск, но мне кажется, сейчас в более молодежную культуру все ушло. Сложно сказать. Да, мне кажется, Нижний Новгород очень насыщен творческими людьми. То есть, как будет, как я считаю, это может быть какая-нибудь вторая кузница рок-артистов. Ну что же, честно играющий коллектив нашей студии FPG. Давайте, берите гитары, трубы и поехали. Доброе утро. Лишних слов, мне нужен только вдох и место сделать шаг. Шанс вынести свой дар, не пропустить удар, не опустить свой флаг. Мне не нужно ничего, что якобы могло мне как-нибудь помочь. Я и так смогу легко пройти сквозь эту ночь. Но если бы ты была рядом со мной, мой мир мог бы меньше казаться войной. Я жгу листву календаря в надежде увидеть тебя. Нет, не лезть от первых лиц, не хлопанье ресниц меня влюбленных фей. Нет, не звяканье ключей, открытых мне границ. Путь сделает светлей. Путь, поднявший муть со дна, где жалость и вина меня лишали сил. Путь, открывший мне лишь суть, что я на нем один. Но если бы ты была рядом со мной, мой мир мог бы меньше казаться войной. Я жгу листву календаря в надежде увидеть тебя. Да, меня вела всегда счастливая звезда сквозь тьму и беспредел. Да, в игре добра и зла я путал берега, я так того хотел. Но...